Об этом что я могу сказать? Я могу только сказать то, что здесь не существует некого там, чуда рэпа, который нам передали там, из Пентагона, как многие позиционируют в России эту новость. Мы по-прежнему работаем на 99% силами рэп, который произведен в Украине. так как малый крупный рэп, так и более крупный рэп. Поэтому здесь, да, здесь моя большая благодарность и уважение нашим разработчикам, производителям, которые его производят и делают. И плюс, конечно, это стало возможно благодаря тому, что наши рэбовцы применили тоже особую тактику и особую стратегию применения этих средств рэба. Потому что, как мы понимаем, мало того, что она есть технические вот эти средства рэба, нужно еще ими правильно уметь пользоваться и правильно в нужных местах разворачиваться И так далее. Стоит заметить, что данный тип РЭБа против FPV не работает на десятки километров, как это происходит с Рэбом по, против шахедов. То есть это да, работает на километры, поэтому очень важно разработать и применить вот эту тактику использования Рэба при наступальных операциях, тем более на территории противника. И за что тоже большой благодарность и уважение самым разным подразделам Рэба, которые принимают участие вот в, в этих действиях на Курском направлении.